Вы на канале Принцесса Элис, и сегодня мы будем собирать елочку. Пожалуй, мы уберем стульчик. Ну и что, приступим. Елка уже лежит на полу, и давайте ее соберем. Абракадабра, бум! Ну вот, мы нарядили елочку. Посмотрите, какая она красивая получилась. Особенно мне нравится вот этот шарик в форме яблочка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я буду ждать вас в следующих роликах. Всем пока!